Каждый приезд э, на фронт, ты убеждаешься, что рэп, который ты привозил в прошлый раз, он уже он уже все. Это его либо нужно вообще убирать, либо нужно как бы доставлять. Более, то есть вот по этой способности изменять частоты, на которых они летают, они прям движутся мощно, мощно, мощно. И они движутся в том числе противодействие. Они. их движут. Да, да, в том числе и противодействие. Ой, а что сталося? Чего пыки такие кисли? Грасимов же ж каже, что у него все под контролем. Аж раптом. Раньше наши ланцеты могли спокойно летать далеко, и рэп не, мог их выключить, то сейчас это стало проблемой, мы работаем. Раньше большие птицы летали, их ПВО не видела, радары не были настроены, привезли компактный, все видит, дроны висят в воздухе и охотятся. Ну, долго можно говорить, эти скачки, технологически происходит, потому что все практически крупные корпорации, американские, британские, вкладываются и создают свои отдельные подразделения, которые там отрабатывают технологические решения и, как они говорят, выращивают искусственный интеллект. Немцы массово начали поставлять аналоги нашего Ланцета там в другом исполнении. Каждая страна понимает, что за этим будущее это полигон, на котором нужно испытать. И это для нас серьезная проблема. И Зеленский не планирует останавливаться. І можна, звісно, я наблюдаю ту ж <смі> командуючі флота, флота ніякого нет. Ну можна, звісно, підхихикувати. Та ні, Просто кожна адекватна країна розуміє, що треба підтримувати Україну і допомагати нам. Бо немає чого окупантам робити на нашій землі. А от чим погоджуюся, так це з тим, що для росіян це таки проблема. От і волають у московських студіях. Якщо ми говоримо про FPV, Ну, в 5-7 раз у них больше птичек. Это я просто средством объективного контроля. Вот опять же, э, дерьмов, которые в погонах, и меня постоянно там любят за что-то этот. Стоп-стоп. Это стоп. идиотом, и он щойно назвал высшее военное руководство Российской Федерации? Ой, ну а это уже интересно. И что ж там дальше? Я раньше не заявлял никаких оценочных суждений по количеству беспилотников в небе. Но так как я занялся проблемой противодействия БПЛА и поставил систему мониторинга FPV-обстановки и перехватываю картинку, я вижу, что на один Два наших дрона в небе, как правило, 5, 7, 8 их дронов. Ну, соответственно, вот и весь перевес. У них в 5-7 раз больше в шек в небе. Возможно, где-то на каких-то участках, куда приезжает Рубикон. Это такое детище э Министерства обороны, я считаю, ошибочное. Ну ладно, приняли решение, сделали Рубикон. Вот у них много в шек Туда, где приедет э Рубикон, возможно, будет пере ну, численное превосходство в наших дронах. Но это участками. А если поездить по всему фронту... Но дело в том, что... По всей линии фронта в 5-7 раз перевес. А у нас только на участках, как это называется по военному, когда они на решают главного удара. Вот на, на направлении главного удара или там, оперативного там, э в предпочтении, да, где они предпочитают сейчас биться, туда могут завести и в много, и получить какой-то численный перевес. Э В, в цілому по всій лінії фронту 5-7 раз більше. От бачите, що відбувається в лавах російської армії, поки Путін продовжує робити вигляд, що в нього все під контролем. До речі, навіть ось той його нікчемний парад на червоній площі 9 травня став демонстрацією розриву між красивою картинкою і реальністю на полі бою. Бо поки по Москві їхали сучасні зразки озброєння. На фронті Збройні сили Російської Федерації використовували стару техніку, а мобілізованих кидали у штурми на мотоциклах, до речі, доставляючи снаряди на ішаках. А і до речі, у Тобольську вже напередодні 9 травня навіть відкрили пам'ятник Буханці. Як одному із символів СВО, тож я так розумію, що найближчим часом ми цілком можемо побачити там на болотах і пам'ятники самокатам, мотоциклам та осликам. Ну а що, яка армія, такі пам'ятники? Бо більше із живою силою в Путіна теж не все так добре. Попри те, що ми так звикли, що їх багато, як тараганів, але таки фронт стає важко тримати путіну, і гарматне м'ясо теж вичерпується. Пам'ятаєте, я вже розповідала, що навіть своїх полонених після обмінів росіяни не відпускають, а знову повертають на фронт. Так от ось вам ще одне яскраве тому підтвердження. Драсті я віртопраквая на сестра двадцять девять00, Івановича, 04.06.2002, служить у э, Путінцева пойман в плен. 10.04.2024 года, который в плену пробыл год. Вчера моего брата обменяли. Он попал в список военнопленных. Моего брата вернули на родину, в Российскую Федерацию. После чего моему брату отказывают в положенном ему отпуске. И говорят, грозят ему о том, что его отправят на передок. Прошу, пожалуйста, распространить это видео. І, пожалуйста, касаться дійствує в тому, щоб моєму брату выдали отпуск, положений по пліні. Та все марно, бо ніхто на болотах нічому не посприяє. Вірніше, вище військове керівництво посприяє лише тому, щоб цей окупант, який повернувся з полону, знову якнайшвидше відправився на фронт. От і все.